Я хочу привітати жінок з святом весни, з святом жіноцтва, з святом материнства, побажати жінкам ніколи не втрачати тієї жили, яка дозволяє нам, чоловікам, себе, чоловікам, відчувати. Усмішки, радості, щоб вони завжди були щасливими, життєдайними і радісними. Хочу поздравить всех наших женщин, всех женщин Украины, не только Киевлянок с праздником 8 марта, пожелать им терпения в нашей стране, это очень важно, пожелать им здоровых, крепких детей, любящих мужей и надежды на лучшее будущее. Чтобы в семье было все хорошо, и чтобы каждая из вас нашла свою половиночку, если уже нашла, то хорошо, все проходило у вас и жили долго и счастливо.